подавился. Что-то ведерки ж есть. Ведерки ж есть. Ну, вот синее. Да, так себе прохладненько. Добряче. Где тут кебаб далеко? Да нет, жрать хочешь? Я, да, что там брать? У меня рюкзак и ведерце. Я сейчас, наверное, тоже захомячу. Крупным планом. Рыбалка в Николаеве. И рыбак из Николаева. Так, всем привет. Я снова наконец в эфире. Но не на рыбалке. Приехали мы за грибами очередной раз. Наш любимый Ковалевский лес. Сегодня рассчитываем собрать трошки зеленушек. Погода, правда, сухая и холодная. Ну как сухая относительно. Туман сейчас. Ну, земля сухенькая. На рыбалке был прошлое воскресенье. Поймал пару мелких судачков и все. А так особо времени нет рыбачить. Ну, сегодня посмотрим, что у нас выйдет из тихой охоты. Что-нибудь будет интересное, обязательно поснимаю и вам покажу. А вот, друзья, и первый грибочек. Рыжик. Ну, рыжик, правда, червивый. Но, тем не менее, есть. Значит, сейчас посмотрим что-нибудь еще поблизости. Что-то еще есть. Еще один рыжик. Сейчас проверим. О, этот хороший. Вот такой вот замечательный грибочек. Так сказать, не отходя от кассы. Ну, что тут не показалось. Ну, грибы есть, друзья. Это уже радует. Смотрим дальше. Один грибочек. Рыжик. Ну, уже тоже весь полностью трухлявый. Ну, раз он здесь один, посмотрим еще. Может быть, рядом есть еще что-нибудь посвежее. Ну, видимо, или вчера здесь ходили, или пару дней назад перекопано. Бочек. Что это у нас? Это у нас рыжик очередной. Ну, судя по всему, тоже уже фаршированный. А нет, только начали, видимо, звери его грызть. Нормально. Нет. Сейчас поглядим по округе. Ну, погода не способствует, не благоприятствует росту грибов. Ночью уже с морозами. Поэтому ничего удивительного. Людей мало. Одна машинка только. Но, видимо, были. Ладно, ищем дальше. Вот. Бугорочек в самых дебрях. Что у нас тут? О, у нас тут обалденное зеленушище. Обалденная. Походу трошки примороженная, ну вот такая вот смачная. Один рыжик был. Ну, смотрим еще, что тут есть. О, смотри, какой бугор. Ой, какая зеленушка. Мать честная. Вот они где. Все, собираем. А вот тут еще есть. Вот.
Все, сбор пошел. Один грибочек. Кто это у нас? Рыжик. Вот они такие слегонца подмерзшие. Ну, вполне себе годный. Смотрим еще. Вот в таком молоднячке. Здесь, видимо, мало кто ходил. И грибочки остались нетронутые. Ищем еще. Ну, друзья, повезло. Попался даже один молоденький масленок. Нашел зеленуху только что одну. Да, классный. Или это даже беленький? Не, масленок. Небольшенький такой. Хороший, видно, только вылез. Ну, приморозки все-таки дают свое. Рыжики подмерзшие. Ничего, грибочки есть. Будем собирать. Ищем еще. Ну, вот так, друзья. Грибочки есть, но в основном одиночные. В основном это рыжики и зеленушки. Вообще этот год выдался урожайный на рыжики. Было их собрано порядочно. Причем они наравне с маслятами были. По сезону, когда мы приезжали, еще влажно было. Вот, по сухому вообще. Сейчас приморозок, они, конечно, подмороженные. Немного зеленушек есть, ну вот такой вот улов, так сказать. Это буквально сколько мы тут, меньше часа бродим. Не густо, но и не пусто. А ну, бугорочек какой-то. Нет. Ну, зеленушки вот одиночные тоже. Одна, две. Пока ищем. Ну, не пусто, уже хорошо. Все-таки на рыбалку сейчас возле реки довольно холодно. Здесь в лесу тепло. Деревья от ветра защищают. Поэтому собираем и наслаждаемся, в принципе. Погодка хорошая. Будем смотреть, что еще будет дальше. Еще найду, еще покажу. Здесь у меня вот такие вот красавчики дождевички. Сейчас посмотрим. О, беленькие. Никто не собирает, но, кстати, очень классные грибы. Только единственное, что мягковатые, правда. Их надо разрезать на половинки. Потому что они когда спеют, ну вот если они белые нормальные, то тогда нормально. Если они темнеют, о, этот тоже мягкий, но он уже как ватовый. Вот, если они темнеют, то они уже свою съедобность теряют. Ну, они подмороженные, конечно, жалко. А так очень обалденные грибы, если их не пережарить, не пересушить. Вот, на сливочном масле буквально там минут 5-7. И получается вот такая вот вещь. Идем дальше. Некоторые ищут грибы. Все перепахано, как поле какое-то. То есть все вырыто, разрыто. Валяются вон куски рыжиков. Не понимаю, а что, по-другому грибы не ищутся? Ну, грибница нарушается как минимум. Они, конечно, растут потом и ходишь, и непонятно ни хрена. Короче, нет слов. В такую интересную часть леса. Здесь получается просека. Вот это вот. Вот и здесь такой густой, в принципе, не молодой, не старый лес. Ну, то есть не высокие сосны, но и не низкие, не молодняк. И здесь очень много всяких грибов встречается. Здесь находили и зеленушки, и рыжики, и маслята, и рядовки фиолетовые. Мухоморов здесь очень много по сырой погоде. Вот. Сейчас будем смотреть здесь. Ну, местяк довольно-таки перспективный на грибы. Надеюсь, что-нибудь здесь да будет.
Ну, здесь все тоже, как обычно, перепахано. Вместо грибников были пахари. Вот такое вот чудо. Видно какие-то остатки грибочков. Ну, да, судя по всему, это зеленушки. Сейчас попробуем тоже что-нибудь найти. Но после такого распахивания вряд ли тут что-то будет. Друзья, наконец-то нашел нетронутое место. Вот такая вот огромная зеленуха классная. И там вижу еще бугорочек. В общем, еще пару грибочков есть. Очень туго, конечно, как Санька мне и говорил. Но что-то даже имеется. Собираем далее. Я нашел пару краснушек. Одна, вот вторая. Шурик нашел парочку, 3 штуки мокрух. Он не берет. Я взял себе, пожарю, наверное. Вкусненькие они получаются. Мокруха пурпуровая называется. Вот такой вот гриб. Он уже, конечно, взросленький, но нормально. О, а что тут у нас? А тут у нас... Да, тут у нас очередной... Ой, это ж подгруздок, ну да. Да, подгруздок чернеющий. На срезе чернеет. А ну, еще один, да. Да, смотри-ка. Ну, они идут в засолку, я их не солил никогда. Так же, как и краснушки идут в засолку. И морочиться с ними не хочу. Поэтому ищем зеленушки и рыжики. Рыжик. Хорошенький. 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 Все равно фаршированный. А так хотелось. Так, друзья, вот нашел серую рядовочку маленькую. Я их, правда, не беру, немножко сомневаюсь. Что у нас еще? У нас еще рядовки бело-коричневые. Характерный запах муки у них. И одну маленькую пурпуровую мокруху нашел. Вот такой вот. Так, грибов, конечно, очень мало. Но на сковородочку, я думаю, будет. Что-то я тут нашел еще бугорок. О! Здравствуйте, приехали. Зеленуха. Смотри, какая смачная. Вот такая вот, ни с того ни с сего. В гуще леса. И плотненькая, видно, молодая. Зеленушка. Она же рядовка зеленая. Где ты говоришь, иди режь? А это что такое? Не, это что это? Млечник. Млечник, это, по-моему, краснушка, если я не ошибаюсь. Или что-то такое. Ну, их я не беру. Потому как их надо солить. А солить я пока не пробовал. Некогда. Здесь как-то хоть какие-то грибы попадаются. А то идешь вообще голяк. Я нашел какое-то вменяемое скопление зеленушек. Вот там, где мы их в прошлом году собирали. Они, конечно, уже сверху подгулявшие. Но смотрите, какая красота. Вот. Короче, все отлично. Собираем. Ну что, друзья, закончилась наша тихая охота. Собрали грибов мало. Побродили по лесу. Ну, так развеялись, отдохнули.
Грибы в разнобой, много мороженых, много червивых, много собранных уже. Ну так, тут чуть-чуть, в машине чуть-чуть. В общем, в целом день прошел нормально, но не сильно результативно. На этом с вами прощаюсь. Всем пока. Надеюсь, было интересно. До новых встреч.